народ, всем привет! Огромное спасибо, что заглянули на канал Диверсия. Меня зовут Роман. И сегодня мы с вами находимся в одном огромном заброшенном военном городке Костерево-1. Не так давно покинутый военными. Территория огромная, зданий очень много. Наверное, выпуск буду делить на две части. А что из этого получится, вы сейчас увидите. Устраивайтесь поудобнее, а я начинаю. Погнали! Так, нахожусь я на плацу, и сегодня не один, взял с собой жену. Ленчик, помаши. Первое здание, в которое мы заходим, не знаю, скорее всего, наверное, был штаб. Сейчас будем разбираться, смотрите. Везде куча разбросанной мебели. О, УАЗик нарисован. Хранение, умножай боевые традиции. Так, здесь, скорее всего, был учебный класс. Всевозможные материалы по обучению военных. Опять же, плакаты для командира: роднее ближе отечества и солдат нет. Слава Суворову. Патриотические плакаты, рисунки. Так, по сохранности вроде здесь даже более или менее ничего. Очень много рисунков на стенах. Полы еще в нормальном состоянии. Ходить можно без опаски. Так, здесь что у нас? Тоже это больше всего похоже на расположение солдат. Продвигаемся. Так, в общем, поднялись на второй этаж. В некоторых комнатах обои, потолки еще в нормальном состоянии. Везде, опять же, книги, учебная литература валяется. Но местные полы уже здесь растаскивают на стройматериалы. И побывали уже старые художники с своими каракулями. Так, заходим сюда. Здесь также полы уже разобраны. Рисунки советской стилистики, спортивной. Возможно, здесь был спортивный уголок. Штанги, турнички. Ну да, без страховки не заниматься. Так, пройдемся дальше. Металл здесь еще не срезан. Радиаторы только сняты. В остальном трубы везде есть. Бухгалтеры, металлисты сюда еще не добрались. Пока я тут бродил по этажу, Ленка нашла документы с номером воинской части ЛЧ 06533. Уже подгоревшая, журнал дежурства, скорее всего, был. А здесь ты что говоришь? Рабочий тетрадь старшины, закрой. Ага, автомобильные роты. Гимн России. Военная присяга. То-то. Торжественно клянусь. А я не буду принимать присягу. Эх ты, боец. Не ты выбираешь присягу, а присяга выбирает себя. Это цитата из фильма ДНБ. Ладно, погнали на следующий этаж. Жена у меня глазастая. Еще один журнал с номером той же войсковой части нашла. И с годом. Так что в 2005 году, по сути, это все еще функционировало. На входе нас встречает разбитый оружейный ящик. Так, здесь что за надпись? Что произошло, в том копаться не надо. Что случилось, то случилось. К чему бы это, непонятно. Так, зашел еще в одно помещение, по всей видимости, это комната досуга была. Несколько плакатов, более интересных.
Сила и выносливость – необходимые качества воина. Портрет бывшего министра обороны. Так, а здесь доска почета воинов. Давайте хотя бы одного прочитаем в нашей памяти навсегда. Николай Афиногенов рядовой. Как мало лет он жил, только 20. Видимо, где-то побывал в боевых действиях. Там отдал долг родине. Самое дорогое, то, что у него было, это его жизнь. Так, тут что? Зенитные ракетные войска являются основной огневой единицей ПВО, предназначенной для защиты административных, политических, промышленных, экономических центров и районов страны. И опять же, патриотические лозунги во славу Отечеству. Ладно. Так, по этому зданию мы пробежались. Будем выбираться. Посмотрим, что тут дальше будет интересного. Ласточка пролетела. Ладно, погнали. Так, из здания мы вышли. В следующее не пошли. Решил вам показать немного плац. Утренние, обеденные, вечерние построения, марширования, все дела. Здесь трибуна, видимо, начальство стояло, отдавало приказы, принимало парады. Ну, такие небольшие. Стелла. Еще советские лозунги. Пролетарии всех стран, объединяйтесь. СССР. Так, и указ Президиума Верховного Совета СССР о награждении орденом Красной Знамени Высшей офицерской школы ПВО Красной Армии в ознаменовании 25-летия Высшей офицерской школы ПВО Красной Армии за выдающиеся успехи в подготовке командных кадров частей ПВО Красной Армии и за боевые заслуги перед Родиной наградить Высшую офицерскую школу ПВО Красной Армии орденом Красного Знамени. Председатель Президиума Верховного Совета М. Калинин. Секретарь Президиума Верховного Совета СССР Александр Горький, скорее всего. Так, Москва-Кремль, 29 июня 1943 года. То есть в СССР вовсю шла Великая Отечественная война. Да. Здесь происходили награждения. Так, ну этот объект уже чуть постарше. Это ракета ПВО Москвы С-25 «Беркут». В паре частей я уже побывал. Ссылочки, если что, оставлю. Точнее, подсказки. Вот. И таким образом они замаскировали фонарный столб. И установили такую вот ракету. Классно, что ее еще не срезали и не утащили на металл. Так, ладно, будем продвигаться дальше. Посмотрим, что из этого выйдет. Пока я тут бродил в здании, Лепка насобирал нам чуть подкрепиться. Сейчас перекусим и двигаем дальше. Так, следующая локация, к которой мы приблизились, вот так вот выглядит. Я зашел, уже пробежался. Посмотрел, что это, скорее всего, были продуктовые склады. Тут вроде бы все на поверхности, но есть заход. И мы с вами пойдем под землю. На улице жара сейчас, примерно 30, конец июня. Сюда спускаешься прохладой. Комфортно находиться. Единственное, только запах такой сырой земли. Ну да. 100% это было складское помещение для хранения овощей и всего такого остального, которое позволяло в любое время года поддерживать здесь температуру нужную для хранения провизии. Пусто, конечно. Но здесь и не должно было, по сути, ничего находиться, кроме ящиков и сеток с овощами. Ладно, выбираемся. Следующее здание, куда мы заходим, поскольку оно находится рядом с пищевыми складами, скорее всего, это была столовая, кухня. Зайдем посмотрим. Так, куча маленьких комнатушек. Там даже подвал был.
Это не упасть бы. Шахта лифта. Люльки уже нету. Направляющие тоже сняты. Куча скрученных между собой шлангов от противогаза. Комнатушка. Здесь почти полностью отделанная плиткой. Не знаю, что это было. Хозяйственное помещение или уборная. Так, здесь тоже все плиткой отделано. Все по приготовлению, для приготовления пищи. У нас за шкаф стоит. Нормы комплектования технических средств, приготовления и транспортирования пищи в полевых условиях. Инструкция по мытью посуды столовой воинской части. Документация, журналы. Интересная надпись. Гриф снижен до «не секретно». На основании акта ВХ-69 от 15.06.2007 получается. Значит, в 2007 году это все еще функционировало. Поднялись на второй этаж. По сохранности здесь, конечно, уже такое себе. Но 100% уверенностью готов сказать, что это была именно столовая. Площадь очень большая. Здесь уже побывали стрит-художники и закрасили картины еще того времени. Даже люстра висит одна. Решил еще спуститься в подвал, посмотреть, что здесь да как. Поосторожнее. Хлама уже поднатащено. Так, здесь какая-то небольшая бытовка. Склад макулатуры, всевозможных бланков, журналов, всего остального. Стекла стащены, большие целые еще. Так, ну по всей видимости это был тоже склад для продуктов. Температура здесь подходящая. По сравнению с улицей здесь очень-очень даже прохладно. Единственное, что только сыровато. Ну, это, наверное, ввиду того, что уже здесь вентиляция не работает. Так, это у нас шахта лифта, к которой мы уже подходили. Так, здесь у нас двери с массивными запорными механизмами. Тут уже потолок обваливается. Лоток от кассового аппарата. Ладно. Двигаемся дальше. В противоположную часть посмотрим, что там. Так, опять кладовочка с жестяными банками. Все уже пустые. Так, здесь, по всей видимости, скорее всего, была трансформаторная, судя по количеству кабель-каналов железных и подходящих сюда кабелей. Несомненно, была она. Так, здесь опять какая-то кладовочка. О, смотрите, склад посуды. Куча тарелок, кружек, подносов. Всякой кухонной утвари. Прикольная фигурка. Не знаю, для лица это или для масла. Когда я служил, у нас таких что-то не было. Если кто в курсе, что это, пишите в комментариях, поправьте меня. Так, ладно, а я выбираюсь, будем искать следующее место.
Так, следующее здание, к которому мы приблизились, пока непонятного назначения. Думаю, зайдем, разберемся. Погнали. Зашли. Первая комната в таком не особо хорошем состоянии. Здесь опять куча специфической макулатуры. Так, здесь, по всей видимости, санузлы. Кабинет. Кабинет. И опять кабинет. По всей видимости, это был штаб. Пройдемся дальше, посмотрим. Че у тебя, зайчик, тоже там кабинеты одни? Тук-тук. Угу. Ничего там, никаких журналов-то интересных нету. Одеяло армейские. Что там, говоришь, зайца? Да, пока ничего интересного. Я пошел на второй этаж, туда поднимусь. Малой войской части. Кулинарная разделка свиной туши. Много таких же плакатов. Так, здесь тоже похоже на какой-то кабинет. Так, все то же самое. Куча специфических военных бумаг. Здесь уже кто-то кирпичи начал потихонечку разбирать. Это проем в тот кабинет, в котором мы сейчас с вами были. Все то же самое. Книга приема и сдачи дежурства солдатской столовой. 19.03.08. С каждым разом туда не заходим. Года увеличиваются и увеличиваются. Это что? Мемориальный ордер. Август-декабрь 2004. В общем-то, 100% это был штаб. Ладно, будем выбираться в следующее здание. Посмотрим, что там найдем интересного. Погнали. Следующее помещение. Я уже зашел, посмотрел, что это было, но так и не понял. То ли это была отдельно гауптвахта, так называемая губа. Видите, решетки на стенах. Здесь небольшие изоляторы, куда помещали провинившихся военнослужащих. То ли это была гауптвахта вместе с караульным помещением. Заходим. Здесь еще, по всей видимости, скорее всего, сушилка была. Крючки оставлены для одежды. Комната для отдыха, скорее всего, может быть, личного состава. Оружейная. Начальник 4-го отдела хранения базы. Куча фрагментов с подписью. Возможно, на шкафах дырки висели. Так, ладно, выбираемся, двигаемся дальше. Так, в общем, народ, территория очень большая, в один ролик все не влезет. Так что на этот раз с вами буду прощаться. Огромное спасибо, что заглянули на канал Диверсия, просмотрели до конца. Прояви активность ниже под видео, поставь лайк, напиши комментарий, поправь меня, если что-то было не так. Не стесняйся, так ты меня очень сильно поддержишь. Так, на этот выпуск я заканчиваю. Буду продвигаться дальше, снимать, но это уже будет в следующем выпуске. Зданий очень много интересных,
Так что давай, подписывайся на канал, поставь колокольчик, дабы не пропустить следующее видео с этого объекта. Все, с вами был канал Диверсия, Роман, Ленчик. Всем пока. Всем пока, до новых встреч.